Горы или море? Что, если привести свой идеальный отпуск не там, где вы привыкли? Вы любите теплый песок и морской бриз, но что, если вместо пляжа альпийские шале, тишина и кристально чистый воздух? Море – это ленивые дни на шезлонге, а горы – это настоящая перезагрузка. Здесь нет палящего солнца, зато есть горные озера, термальные источники и тишина, которая лечит. Представьте, вы среди заснеженных вершин, с чашкой горячего чая, вдыхая свежий горный воздух. Разве не мечта? В Швейцарии легко отключиться от рутины и по-настоящему отдохнуть. А что выберете вы? Горы или море? Делитесь в комментариях.